День приезда на ранчо, он же первый день приема медицины, так в Южной Америке часто называют айаваску, мы один раз легко поели, и с наступлением темноты Тайта по имени Дон Гонсало дважды с интервалом в 40 минут дал всем по маленькой чашечке яхе. Яхе – это еще одно имя лианды духов. Часто айаваску называют просто медицина. Про Дона Гонсало было известно, что он прибыл из Путумайо. Регион Путумайо известен как центр колумбийского шаманизма, где сохранились традиции индейской народной медицины. После первой чашечки я долго ничего не чувствовал. Но вот после второй чашечки, минут через 10 или 20, начался очень сильный эффект. Быстро стало не до шуток. С закрытыми глазами эффекты были еще ярче. Стало казаться, что я не выдержу. Когда действие яхе достигло предела моих возможностей, на помощь пришло ведерко с пакетом, которое заботливо стояло рядом как раз для этого. Ответ на вопрос «Будет ли вас рвать?» мало кто этого не делает. После ведерка стало легче, несколько часов я провел на своем матрасе, визуальные эффекты стали стихать, я пошел к костру. У костра был приглашенный на церемонию индеец. Он играл на гитаре, пел классно, играл с задором, он тоже пил яхе. Игрались традиционные песни про мать айаваску. Дон Гонсало начал делать чистку дымом, ритмично шелестел своим веничком, брызгал жидкостью, окуривал дымом, играл на губной гармошке. Шелест махов веничка синхронизировался с ритмом губной гармошки, и тогда мое сознание начало мутнеть. Стало сильно прибывать к земле. И я спустился со стульчика на землю. Руки ощущал как лапы, и они странным образом становились на землю. Я сидел, упершись в землю коленом правой ноги. Левая нога стояла на ступне, а правым кулаком я упирался в землю. Было очень удобно. Иногда протяжение побеждало, и я ложился на землю. Что-то первобытное стало всплывать на поверхность сознания. Организатор Сэм сказал сесть на стул, чтобы Тайта Гонсало мог сделать чистку. Ничто не могло заставить меня сменить позу, но и стала овладевать некая звериность. Когда Сэм снова подошел с тем же предложением, я ответил: если не может, пусть не делает. Подошел Тайта и начал со мной работать как есть. Я оставался прибитым к земле. Спустя время я посидел у костра и ушел спать. Вчера все мы тут участвовали в этой церемонии, но в основном спали все тут. Все такие на релаксе. Да, Андрюх? Да. Как настрой? Очень. Во второй день церемонии меня несколько раз тошнило. Я посмотрел все мультики, посидел у костра и в итоге решил попытаться уснуть. Я лежал в полусне, и казалось, что все уже прошло. Время было ближе к утру. И вот я услышал, как Дон Гонсало стал наигрывать тот же ритм на губной гармошке и втак издавать шелестящие звуки веничком. В ответ на эти звуки внутри меня начало что-то откликаться. Что-то звериное и совершенно неосознаваемое мной ранее. В моем дыхании стали прорываться гортанные звуки, похожие на урчание кошки. Это было очень приятно, и вскоре мое дыхание полностью окрасилось этим звуком. В обычном состоянии такой звук я воспроизвести не могу. Дыхание постепенно превращалось в рычание и становилось довольно громким. В нашей группе был молодой парень, немец, и правда чем-то похожий на волка. Он был где-то у костра и стал подвывать мне. Это было так классно, что я стал ему вторить, издавая рычащие звуки. Немец в ответ выл все сильнее. Вскоре стало так весело, что Сэму пришлось вмешаться. Он подошел ко мне и попросил рычать потише, так как меня слышно очень далеко, и я воздействую на других участников церемонии. До этого дня я был уверен в своем контроле на любой психоделической глубине. Я пообещал Сэму убавить звук. Вот тут я себя переоценил. Мои попытки перестать рычать приводили к многократному усилению натиска этого чувства. Я вертелся как уж. Даже ноги забегали на стену. Изо всех сил сдерживаясь, я кусал матрас, но не рычать долго не мог.
Когда рычание все-таки вырвалось, было сложно поверить, что этот звук издаю я. Мое человеческое сознание стало уплывать куда-то на периферию и превратилось в безвольного наблюдателя. Тело тоже перестало подчиняться. Сэм вернулся с той же просьбой не пугать людей. Апеллировать к моей человеческой части было все сложнее. Я вцепился лапой ему в ногу и с трудом выдавил из себя. Я стараюсь. Но эту битву я безнадежно проигрывал. Вокруг стала собираться публика из других психонавтов. Остатками разума я понимал, что происходит нечто очень странное, как из фильмов об экзорцизме. А я был в роли одержимого. Остатки человеческого мне перестали что-либо решать. Внутри я был большим кошачьим. Пришел Тайта. Друзья, вот так я узнал, что значит настоящий Тайта. Дон Гонсало стал ритмично прыгать в мою сторону и обратно. В конце прыжка был мах веничком ко мне. При этом Тайта что-то напевал. А меня в этом уже почти не было. Я зубами вцепился в его веник. Гонсало продолжал свой танец, и внутри меня стало затихать. И затихать. И я полностью затих. Я буквально застыл в одной позе и не мог шевелиться. Мне казалось, что я пробыл замороженным достаточно долго, и потом меня стало медленно отпускать. К этому времени все потеряли ко мне интерес. Когда меня разморозило, я уже был собой обычным. Я ушел к костру и пел вместе с индейцем. А на рассвете я уснул. На следующий день я спросил разрешения у Дона Гонсало приехать к нему в Сельву, и он согласился. В Медельине я сделал прививку от желтой лихорадки и выехал на автобусе на юг Колумбии в город Мокоа. Дорога безумно красивая. Единственное, что когда выезжаешь из Медельина, очень много серпантина, раздают пакетики. Начало мутить в какой-то момент, потому что влево-вправо все это очень резко, вверх-вниз, газ, тормоз. И так 8 часов было. Потом спустились немножко и стало ехать намного лучше. Очень холодно в автобусах. Берите много одежды. Ну все, скоро уже Мокоа. Ехали в Мокоа. В Мокоа я встретился с Доном Гонсало на автобусной остановке. Он провел меня на рынок неподалеку. У него там была своя лавочка. Мы стали обсуждать, что со мной делать. Особого представления, как со мной поступить, у него не было. Дон Гонсало сказал, что ему нужно подумать, и разместил меня своего помощника Джованни. В какой-то момент меня постигло уныние. Я сидел на бетонном берегу реки и думал, что делать, если он не откажет. Вечером Джованни сказал, что завтра мы едем пить яхе у Дона Гонсало в Сельве. Остановился я в этой домике. Сюда меня поселил Гонсало. Я так и не понял, то ли это его дом, то ли это его какого-то родственника. Следующим утром на кроссовом мотоцикле Джованни отвез меня в соседний городок Вилья-Гарсон. Там я снова встретился с Доном Гонсало, и мы вернулись к моему вопросу. Я сказал, сколько у меня есть денег, и спросил, могу ли я жить и питаться у него. Я оставил себя только на обратную дорогу. Он согласился, и мы уехали к нему домой в Сельву. Добрался до места назначения. Мы ехали по очень-очень такой специфической дороге на кроссовом мотоцикле. Вот так вот выглядит это место. Вот мое жилище. Точнее, я буду спать где-то на веранде, скорее всего, в палатке. Так, поднимаемся. Джованни. Вот Джованни я остановился. Джованни. Madre de Don Gonzalo, ¿verdad? Sí, ¿a usted? Sobrino. Y hermana de Don Gonzalo. Sí. О, косына muy típica. О, все будет жариться на углях. Так что вот так вот мой Хилтон.